Значит, продолжается отделка санузлов. Здесь приклеивается плитка. Вот видите. Долг не надо. Так понятно, что запилено углы плитки. Значит, видите, здесь будет водичка собираться. Здесь выполнена двойная гидроизоляция, вначале полимерная, а сверху двухкомпонентная. Церезит СТ-166 с лентой, с гидроизоляционной. Нижние еще просто не доделали. Также лента выполнена здесь по периметру всего санузла. Двери под покраску. Вот эта вот стена влагостойкий позагребневый блок. И он сверху закрыт адгезионный опрыск и базовый армирующий слой. Адгезионный опрыск использовался ЦЦ-81 с клеем баумитовским. База выполнена клеем баумит. Здесь уже, собственно, стандартная шпаклевка. Работает над. Санузел в квартире, которая побольше. Душевая кабина. Здесь ребята работают уже, периодически руки моют. Плитка здесь основная уже приклеена. Как я говорил в другом видео, здесь сама душевая выполнена двойная гидроизоляция, вначале выполнена полимерная, а сверху выполнили двухкомпонентную. ЦР-166 лента установлена, сел 152 церезитовская. Так что вот. Углы все под 45 зарезаны. Ну, сейчас еще не затерто, не зафиговано, потому что работа еще пока продолжается. Двери под покраску. Так что работа потихонечку продолжается. Это вот квартира побольше. Здесь, видите, уже плитка напольная. Это место под кухню. Подбираем выкрасы, краски. Так как двери под покраску, то здесь приходится изгаляться. К сожалению, вот это вот место. Здесь будет двойное армирование. Финишная шпаклевка, ребята снимают. Здесь базовый армирующий слой будет выполнен полосой. Приходится это вот делать такие места. Это вот уголочек переделали. Не устроил по качеству.
Двери под покраску. К сожалению, у них вот не все так хорошо, как хотелось бы. Есть проблема с этим стыком. Очень трудоемко его обрабатывать. Вот то же самое. Это балкон в другой квартире, который побольше. 50 квадратных метров. Здесь утепления уже не будет. Значит, стенка утепленная застройщиком оставлена. Вот эту стену, значит, оштукатурили по адгезионному образку. Штукатурка МПА 35. Видите, выполнили базовый слой армирующий. Вот видно краешек. Так она, собственно, уже сейчас 16-ю грунтовку нанести. И, наверное, камешковый либо короедик. Посмотрим, что у нас там на складе, какие материалы остались. Больше здесь на балконах, собственно. Здесь будет террасная доска на этом балконе. Тут ничего не утепляться, не присоединяться не будет. Другое утепление.